Ты хотела в начале передачи рассказать про совет молодым моделям, девушкам. Какие-то советы, предостеречь их, бежать подальше от этого бизнеса. Расскажи немного про это. Недавно была программа на «Дожде», что вот русские модели, как все сложно, они там ездят по разным странам, живут в таких дурацких условиях, не отправляйте там родителей маленьких девочек, ну потому что в Азии, говорю, у них культ молодого лица, и они там все вот эти даже анимешки, они же там все такие девочки-подростки, да, в основном, вот, то есть и те девушки-модели, которые туда ездят и хотят зарабатывать хорошие, ну, приличные деньги, конечно, это все 16 лет, вот, и ведущие программы говорили о том, что родители, не отпускайте девочек, то все так не все прекрасно, как они есть, ну как это. Это опасно? Все кажется. Я могу сказать, что вот отдельное направление конкурса красоты, я еще раз говорю, там, это тоже, ну, мой опыт, и когда там тебе оплачивают перелет, ты приезжаешь, тебя там встречают с табличкой Алена Жукова, сажают там в машину, увозят, привозят, еда там и так далее, это все прекрасно. Ты ездишь, общаешься там со всякими по всему Китаю, общаешься со Полная всякими экскурсия. да, людьми, обедаешь. Там, у нас участвовало 53 девушки, мировой конкурс Miss Friendship International, 53 участницы с разных стран. Вот она реально Мисс Австралия. Я очень рада, что у нас есть доступ к таким конкурсам, ну, в Чебоксарах. Вот она реально девушка Мисс Австралия, она поедет сейчас на Мисс Вселенную. Вот, там, Мисс Канада и так далее. И ты смотришь на всех девушек, ну, то есть на их разную красоту, начинаешь понимать их красоту, да, общаешься с ними, и да, это здорово, да, это сказка, да, ты общаешься, кушаешь там, в всевозможных ресторанах, и так как в Азии есть элемент шоу везде, там тебя везде фотографируют, и понятное дело, что ты обедать в какой-то забегаловке ты не будешь, вот, но если ты захочешь работать, ты должна понимать, что есть условия, где ты будешь жить одна с девочками. Есть, конечно, очень хорошие условия, где за тебя там убираются, но есть модельные квартиры, комнаты, где по 100 лет не меняют белье, и ты должна приехать, ну, как думаешь, человек со своим бельем, например, если там не хочешь, там, чтобы к тебе что-то заселилось, так скажем. Ты должна понимать, что ты будешь жить с другими девочками, и одна ванная на всех, например. То есть ты должна пораньше встать, чтобы там себя причесать, уложить. Ты должна понимать, что у тебя будет штраф, если ты не придешь на кастинг. Ты должна понимать, что ты должна теми деньгами, которые тебе выдают на неделю, правильно расходовать. Я как в 24 года имею представление, но 16-17 лет девушкам, конечно, это все сложно, это все... Они плачут, они как так, я тут хотела работать, а тут... Красивой жизни, а тут, получилось... Тут такая... Заселили в да, общагу. заселили в общагу, там, ты сидишь на кастинге, ждешь там 15 человек, там, она сидит, не может ждать, от этого у нее стресс, она видит, как другие девушки, например, курят, они тоже начинают курить, там параллельно есть другая сфера, у тебя не получается зарабатывать на работе, например, тебя не берут на кастинг, и есть, допустим, клубы, которые приглашают девушек-моделей, чтобы они оплачивают приход в клуб просто. Ты приходишь в клуб, тебе дают там какую-то сумму, ну, неплохую, допустим, сумму, 1500 рублей, например, ну что, плохо, что ли? Ты в другой стране, тебе то, что ты пришла, платит еще какие-то деньги. Вот, ты должна понимать, что директор клуба тоже не просто так тебя позвал, то есть ты не должна там тусоваться с этими мужчинами, но он раскручивает это заведение, например, в качестве рекламы, что у меня тут каждую неделю модели, то есть тусуются, да. Вот, соответственно, приходят какие-то мужчины, и говорю, тот мозг, который не созрел, может во все вот это вот быть подвержено, потому что там тебе дают какой-то алкоголь тоже бесплатный, то есть как ты себя вот в другой стране сети. проявишь, да, это обратная сторона. Поэтому нужно думать. Давай подрезюмируем немного. Какие опасности вообще
модельный бизнес, он тоже как бы ходит такой стереотип, что это все связано с интимом. Это развей или подтверди. Хорошо, могу сказать так. Все зависит от девушки. Какая девушка, так и будет. Если девушка подвержена всем этим влияниям, ну, то есть если она сама хочет, если она думает, что вот если я с этим мужчиной проведу какое-то время, он мне там сделает то-то, то она, конечно, согласится, никто не будет ее заставлять, нет, это не так. Вот, то есть ты к этому, ко всему очень близко, да, то есть мужчины, фотографы тоже, да, много фотографов, Красивые которые, девушки, да, любят, то есть съемка. пошли фотографами только просто потому, что им нравятся женские красивые тела, например, и как-то женская внешность, да. Ну, не только женская, там, любая другая. Вот, да, будут предложения, да, будут клубы, потому что это все равно это вот ты от этого никуда не денешься, и Одна насколько тусовка. у тебя есть мозгов, так и будет. И если родитель понимает, что... но если ты хочешь работать, то ты будешь работать. То есть если ты понимаешь, что у тебя завтра утром в 6 утра кастинг, ты никуда не пойдешь. Какие клубы, зачем тебе это надо? Ты будешь там лучше... будешь хорошо выглядеть, чем там, в 3 часа ночи, 2 часа там поспишь и будешь с такими глазами, например, и от тебя будет там перегаром, например, пахнуть. Вот, то есть все зависит от девушки. Да, это к этому очень близко, но вот в Азии ко мне, ну, вот никто особо не пристает, потому что вот у них, допустим, у них другая женская красота, то есть славянской внешности им, допустим, девушки даже особо не привлекают. Но в Европе по-другому, да. С кем бы ты хотела поработать из наших фэшн-фотографов, Из наших каких фэшн? из русских? Из русских. Как-то так получается, что по большому счету я верю в тех, кто, ну, в наших. То есть я за тех, кто вот тут начинает, ну вот как я, например. Я тоже начала здесь, и потихоньку, как каким-то еще чудесным образом, может быть, еще чем-то поработала и с другими людьми, и поэтому когда меня зовут на какие-то съемки нашего местного масштаба, и я вижу, что человек старается, и как-то видит, и пытается видеть по-другому, и мыслить по-другому, вот, конечно же, я ее поддержу, если он захочет меня пофотографировать, я ее поддержу, может быть, даже что-то посоветую, что-то скажу. Вот, но с нашими местными, ну, не местными, а российскими фотографами мне не хочется работать. Ну, то есть мне такого прям желания нету. Когда я приезжала в ту же самую Москву и проходила кастинги, то есть все люди, которые там работают, ты приходишь на кастинг, допустим, в Москве, если ты сразу не подходишь, они тебе даже времени не уделяют, они тебе говорят «до свидания». А в Москве очень много девушек, и там 300 человек, конечно, они там не будут каждому уделять внимание и смотреть, да, на тебя. Но вот это вот отношение такое, что «до свидания», и ты нам не подходишь, даже не посмотрев мои работы, да, мне не нравится наш менталитет в таком формате, как относится к модели. Вот. И приезжаешь в Италию, да, ты можешь не подходить этому дизайнеру, фотографу и так далее, но он тебе уделит время, он тебя посмотрит твои работы, он скажет спасибо большое, улыбнется, ну не подходишь, ну не сошли, что теперь такого. Но у тебя к нему отношение осталось хорошим, остались в хороших отношениях. Более вежливые отношения, Да, да, вежливые получается, отношения. к людям? В Азии, например, если ты вообще не подходишь, то ты даже сюда не сможешь приехать никак там. То есть они сразу отбирают, подходишь, не подходишь. И, допустим, то, как я резко, допустим, улетела из Токио, и мне пришлось разорвать контракт, но они мне сказали, мы все равно с тобой остаемся в хороших доверительных отношениях. Давай останемся друзьями. Да, давай останемся друзьями. Они мне до сих пор присылают там всякие смайлики, хотя они там потратили кучу денег на то, чтобы, ну, на мой перелет, на мое проживание, да, и я не дала, ну, то есть мне пришлось быстро достаточно ехать, вот, но они до сих пор, мы в хороших
отношениях. А что случилось? Я вот в Токио узнала, что я беременна, решила, что мне нужно срочно все-таки Форс-мажор. вернуться домой. Домой, да. Там вернуться был пункт, домой. наверное, в контракте, Его, кстати, не было, они даже не думали, что такое может быть. что девушка не может забеременеть. Ну, то есть они почему-то вот по их менталитетам, но, вы знаете, они так к этому хорошо отнеслись. То есть я им не заработала денег, да, они ушли в минус, но мы остались в очень хороших доверительных отношениях. Вот. И то есть они за то, чтобы там рожать детей, там собак, у них культ собак. Там, Японцы за размножение. За размножение, да. То есть, вот, поэтому из наших русских нет. Окей. Что ж, ладно, давай перейдем к другому вопросу. Есть ли какой-то способ у тебя лично свой, как побороть стеснение перед камерой? Что ты можешь посоветовать начинающим Именно перед моделям? фотокамерой, да? Ну, перед фотокамерой, перед видео. Это, конечно, немножко разные вещи, но Очень в разные частности вещи, давай да. про фото, поскольку ты занимаешься фото. Ну, на самом деле, страх перед камерой у всех есть. То есть после страха там, смерти, страх какого-то публичного выступления, ну, то есть не только там камера, перед видео тоже как публичное выступление, оно у всех присутствует, и это надо знать. Когда ты сидишь за партой и там перед учительницей я знаю, хочу сказать, например, там все говорят, это не страшно. Как только ты выходишь перед всем классом, так, я не знаю, что сказать, я все там забыл. То есть это нормально, это надо просто этот страх принять. То есть он у всех присутствует, не только у меня, у всех ведущих и так далее. Вот. И мне на данный момент времени интересно тоже поработать с людьми и правильно их как-то научить тоже позировать, как-то стоять. Я вижу их правильные ракурсы. И не могу сказать, что я прям фотограф, да, отчасти, но я вижу, как можно хорошо встать, чтобы показать себя в выгодном свете. Вот. И когда вот недавно был такой момент, девочки такие приходили ко мне на день рождения, а я позвала тоже хорошего фотографа, мне прям нужно было яркие кадры. Они такие стоят, я не знаю, что делать, Алена, скажи мне. Я говорю, вот все, у тебя последний момент, тебе нужно, у тебя больше шанса не будет. Фотограф уйдет, хороший, допустим, да, у тебя больше шанса не будет с ним поработать. Давай, делай все, что ты умеешь. Она там начала как-то делать, потому что я прям засекла время, у тебя есть минута. Все, минута, и вот в эту минуту, так, надо что-то делать, надо что-то делать. И только потом получился кадр. То есть надо было просто раскрепостить, как-то, может быть, даже иногда надавить и сказать, что у тебя больше такого шанса не будет поработать, например, с таким человеком. Вот. Выложиться по полной программе. Страх перед стеснением, то есть он присутствует, и в помощь нам сейчас телефоны, которые, мне кажется, сейчас уже много кто знает свои лучшие кадры, ракурсы, лучше свет, как там получше себя преподнести. Вот. Но, кстати, курсы позирования можно придумать, можно, да, и в процессе работы посмотреть, вот как ты стоишь, если вот так, вот как ты стоишь, если там 3/4, то есть сразу худее, сразу у тебя там не такие ноги, а вот такие, например. То есть надо на себя смотреть со стороны. Ну, получается, опыт единственное, что поможет раскрепоститься. Опыт, да. Ну, кстати, сейчас очень много фотографов есть, которые начинают психологически на тебя давить. То есть мне приходилось поработать, но это наши русские. И к чему психологическая давка приводит? Ну вот, например, у меня был опыт, я не буду говорить кто, но как-то такой разговор, я, в принципе, достаточно открытый человек, но там доводил до того, чтобы эмоции были у меня там, чуть ли не плач, или какая-то злость, или какое-то бешенство и раздражение. То есть он психологически начал меня вводить на какие-то те эмоции, то есть не просто позитив. Ну, съемка была, видимо, такая, да? И он пытался тебя настроить или мы не агрессивная специально, какая-то? то есть он мне не говорил, что он хочет, но в итоге он мне сказал, вот я сделал то, что я хотел, ты там нахмурил так брови, и вот я увидел в том взгляде, который мне нужен был. То есть сейчас, в принципе, фотографы очень часто умеют
раскрепостить девушек, мне так кажется. Мгм. То есть хороший фотограф – это хороший Хороший психолог. фотограф, да. Твое любимое высказывание какой-нибудь великой женщины из сферы моды или кино? Ну вот я как-то не люблю такое. У меня вот никогда не было прям таких каких-то кумиров, идеалов красоты. Вот у меня такого нету, честно. Поэтому все высказывания не то, что не запоминаются, а какие-то высказывания уместны только в конкретном случае, в конкретной ситуации и конкретно определенной женщине, например, Короневской. Ну вот первое, что вспомнилось. Вот. Я люблю умных женщин, люблю не обязательно там, ну, допустим, все высказывания актрис, да, если ты говоришь про кино, они все привязаны к какому-то определенному фильму, это же не их мысли. Ну вот в основном. Почему, если ты говоришь женщина Ну, про Невскую, да. Но вот я очень... Единственное, кто меня вдохновляет, это вот Водянова, которая занимается благотворительными вещами, и вот она меня искренне вдохновляет. Ты замерзла, смотрю, чай попиваешь, ты попивай, вот у нас теплый каминчик, но тем не менее у нас сейчас будет рубрика «Зимняя рыбалка», придется выйти на лед. Давай. Выходишь на лед и выуживаешь золотую рыбку. Мгм. Она тебе говорит: Алена, отпусти меня, выполнить 3 твоих желания. Какие 3 твоих желания будут? 3 моих желания. Можно долго, да, отвечать, потому что я что-то у меня, видимо, мозг как работает. Ну, учти, на улице холодно, и рыбка у тебя в руках. Рыбка у меня в руках. Так. Ну, вот я хочу пожелать ей здоровья. Ей рыбки? Мне, моему окружению. Рыбке тоже здоровья. Я вообще ее, в принципе, сразу бы отпустила. Но вот единственное то, что мне нужно здоровье, и как бы сами за ним следим, но все же, чтобы не было каких-то таких случаев. Вот. Хотела бы, чтобы такие какие-то банальные вещи. Не все. Одно желание. Все? Здоровье, да. Нет, знаете почему? Потому что вот сейчас, когда там желают на день рождения, у меня был недавно день рождения, там ничего только не пожелали. Счастье, здоровье, Счастье, здоровье, здоровье, счастье, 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 здоровье, да, здоровье. вот есть такой ролик в интернете. Но это настолько важно, именно здоровье. Вот сейчас, именно когда с маленьким ребенком, это ощущается еще больше. Желать, мне кажется, его глупо. Ты его либо поддерживаешь, либо нет. Ну, вот с маленьким ребенком так не получается. У них все как-то по-другому. То есть надо больше, чтобы тебе его больше пожелали, тогда оно у тебя будет. Да. Но я понимаю, что за ним надо следить, но именно когда только все потихоньку у нас развивается, все это не совсем быстро, и там долго мы отходим от каких-то болячек, то есть чтобы вот это все быстро проходило, и мы не акцентировали внимание на своем состоянии, а двигались к целям. Хорошо, мы запишем одно желание. Второе желание, чтобы ей никто не попадался, и она существовала так, как хочет существовать. Рыбка. И никто ее, да, там, чтобы она не умирала, и чтобы она продолжала Ну, жить. с ней все в порядке, она живет. Да? Она здесь? Ну вот. Что ж, хорошие желания, достойные. Рыбка все записала. Жива-здорова. Одри Хепберн сказала: «Мне не нужна кровать, чтобы доказать свою женственность. Я могу быть сексуальной, просто срывая яблоки с дерева или стоя под дождем». Что делает женщину сексуальной, желанной и красивой? Ох, к этому мне надо так еще стремиться. Но я настолько рада тому, что я проявляю именно в плане с фото, работая с фотографией, вижу все свои плюсы, все свои минусы, и быть достойной, желанной, сексуальной женщиной мне еще, конечно, надо учиться, потому что есть, конечно, женщины, у которых все настолько органично, они даже красиво чистят там зубы, например, то есть это настолько все. То есть я как визуальный человек тоже в той или иной части эстет, я это все, конечно, вижу. Я согласна с фразой, да, что там, не нужно оголяться, чтобы быть сексуальным. Для меня это вообще перебор.
раздеться и думать, что я вот такая сексуальная сразу, это, конечно, вообще не мое направление, и я это вообще не поддерживаю. Но самое главное для любой женщины — это заниматься собой, своим телом обязательно. Знать там какие-то такие простые вещи, там, гигиену ту же самую, там, ухаживание за волосами, опрятность, да, какую-то. Историю, геометрию. Это тоже неплохо, на самом деле. Физика Химия. хромает, да. Физика вот у меня вообще хромает, но надо. Я буду учить, что ли. Вот. И сексуально тоже надо учиться быть. И вот сейчас очень много всяких всевозможных тренингов, там, женской привлекательности, женской сексуальности, там, идут всевозможные женщины, там, толстые, не толстые, опрятные, неопрятные. Так, вот я сейчас пройду этот тренинг и точно стану сексуальной. И вот я общалась с очень многими тренерами, и они все говорят, первое, что надо, это заниматься своим телом. То есть без этого ты как бы не станешь привлекательной, если ты не будешь заниматься своим телом, не будешь следить там за своей едой. То есть даже, вот я не знаю, вот, например, девушка закажет, например, салат или закажет, например, что-то из бургеров, хотя можно бургеры тоже, да, с картошкой поесть, но вот как сексуально, если она будет есть салат и понимать, что вот это вот сейчас я как бы оздоравливаюсь, я как бы здоровье, витамины, там, волосы и так далее, да, мне это все придет. Или она, пофиг, я сейчас съем это и не задумывается. И диетическую колу. Ну да, нет, это можно, это все можно, все люди, там можно и чипсы поесть, да, попкорн и так далее, да. Но главное это понимать, что ты ешь, и за это придется платить? За это придется платить, и ну, если мужчина видит, что девушка видит и думает про свое здоровье, свою там, за свою внешность, конечно, мне кажется, он будет более относиться к ней, то есть обратить внимание на ту, которая подумает об этом, о своем теле, о своем здоровье, о витаминах там, и о дальнейшей своей привлекательности. Да? Я полностью с тобой согласен. Необходимо следить за тем, что ты ешь, за собой, опять же. Но и все-таки внутренняя красота, ее тоже никуда не денешь. Если она есть, то можно и красиво, и сексуально сорвать яблоки с ветки. Расскажи немного про план на будущее. После декрета будешь выходить, что дальше? Ох, вы знаете, я думала, что вот все, когда появляется ребенок, все, короче, жизнь приходит, ну, то есть ты поставил там крест, грубо говоря, тебе некуда развиваться, а после родов, оказывается, столько сил прибавляется, и как-то ты все начинаешь все успевать и все делать, и думаю, как я раньше, оказывается, фигней страдала, там, что-то там мне не нравилось, что-то там еще не делала, поэтому силы во мне только прибавились, могу сказать. Стремление, чтобы ребенок меня видел в какой-то другой там, профессиональной стезе и брал там в чем-то с меня пример, тоже только усилилось. Конечно, планов у меня много. Кстати, так прикольно получилось, что Япония мне опять звонит и предлагает вернуться обратно, но пока у меня нет возможности туда поехать. Вот, наверное, все-таки буду развивать себя в плане телевизионном. Не знаю, как далеко соберусь и пойду. Вот, но, наверное, в этом направлении, мне так кажется. Но это здорово, потому что очень много девушек, которые, допустим, занимаются моделями, потом становятся фотографами, занимаются модельной деятельностью в дизайн уходят. То есть, общаясь с таким количеством людей, профессионалов своего дела, они вытаскивают то, что им нравится, и уходят в какое-то направление. Начинают визажем, да, заниматься, то есть уже зная, как тебя красят, потому что постоянно там красят, делают образы, ты уже понимаешь, как там визажист, что там сделал, и они в эту сферу уходят. То есть, в принципе, это такой достаточно очень хороший старт, и я советую очень многим девушкам начать развиваться в этом направлении. Это полезно для самих себя, но это надо делать только с мозгами. Открывает много возможностей, да? Я думаю, да. Да.
Ну что ж, спасибо, что пришла к нам на передачу. Мы так очень модненько пообщались с кружкой у камина. Спасибо вам за приглашение. Очень приятно было познакомиться. Но мы встретимся, как всегда, в 22:00 на телеканале «Зима». С вами был Юрий Михайлов. До скорых встреч.